На сегодняшний день угольная отрасль Украины находится в числе наиболее травмоопасных. Вопросы повышения безопасности труда шахтеров зависят от многих причин, в том числе и от квалификации инспекторов и должностных лиц, ответственных и осуществляющих надзор за состоянием промышленной безопасности и условиями труда в шахтах, Происшедшие аварии и групповые несчастные случаи в текущем году показали низкий уровень подготовки как руководителей и специалистов предприятий в области охраны труда, так и лиц, осуществляющих государственный надзор в угледобывающей отрасли. 23 сентября 2011 года председатель Госгорпромнадзора Украины Александр Хохотва и представитель посольства США в Украине приняли участие в открытии Центра подготовки государственных горнотехнических инспекторов ГП «Луганский экспертно-технический центр» в городе Луганске. Центр подготовки государственных горнотехнических инспекторов создан по договоренности Министерства туда США и Госгорпромнадзора Украины. Цель этого межправительственного соглашения – улучшение состояния промышленной безопасности украинских шахт. Задачей центра является создание и обеспечение эффективной системы обучения и повышение квалификации государственных горнотехнических инспекторов и должностных лиц предприятия, ответственных за решением вопросов охраны труда в угольной промышленности. Целью работы центра является формирование высокообразованных специалистов в области охраны труда, способных компетентно и ответственно выполнять возложенные на них обязанности. В центре предлагается качественно новый подход в обучении, выстраивая систему подготовки таким образом, чтобы инспекторы работали на опережение и профилактику производственного травматизма. Задача центра – изменить психологию подхода к работе инспектора, направить ее на предупреждение и недопущение травм и аварий на производстве. До недавнего времени в Украине специализированного курса обучения с периодическим повышением квалификации для вышеназванных категорий должностных лиц не было. С созданием центра это возможно. Программа обучения в центре рассчитана на 96 часов и состоит из следующих направлений. Функционирование и правовое обеспечение госслужбы. Правовое и техническое обучение по надзору за соблюдением норм и правил промышленной безопасности. Психофизиологический подход к расследованию травмы и аварий, информационные технологии, являющиеся важной частью системы управления охраной труда. Обучение проводится в форме лекций и практических занятий, которые базируются на фактическом материале. Центр практикует проведение выездных занятий непосредственно на предприятия угольной промышленности, что позволяет получить на более качественном уровне практические навыки по профессии. По окончанию курса инспектор получает комплект материалов, в том числе перечень законодательных документов по охране труда, нормативные акты и видеофильмы по охране труда, справочные пособия. Все это будет способствовать ему в дальнейшей работе. Центр подготовки укомплектован новейшими средствами архтехники, оборудован по новейшим технологиям, имеет соответствующую материально-техническую базу, просторные аудитории и кабинеты, типографию, видеостудию, современное компьютерное, мультимедийное и интерактивное оборудование. К услугам слушателей имеется библиотека и уютная комната психологической разгрузки. К преподавательской деятельности в центр приглашены самые лучшие и опытные специалисты структурных подразделений Госгорпромнадзора Украины, отраслевых высших учебных заведений и научно-исследовательских институтов. Итоговая проверка знаний исключает формализм и проходит посредством тестирования. Это обеспечивает многоплановую проверку, отражающую реальный уровень знаний специалиста, его профессионализм и компетентность. В Украине подобное учебное заведение открыто впервые и не имеет аналогов в других регионах. Обучение в центре значительно повысит качество подготовки инспекторов и лиц, ответственных за охрану труда на производствах угольной отрасли. Будет способствовать повышению уровня промышленной безопасности и улучшению производственной среды на украинских шахтах.